Активисты Одинцовского отделения партии «Единая Россия» поддержали праздник на открытом воздухе «Зимние забавы», который прошел на площадке парка «Раздолье». Танцевально-игровую программу для детей и взрослых подготовил хореографический ансамбль «Родник». Партийцы приветствовали гостей праздника и обсудили с руководством парка планы по развитию новой зоны отдыха «Парк Малевича». Завершить работы по ее благоустройству планируется уже в этом году.